Ну, сбор информации. Вот то, что информацию они собирают, какую то да. Ну, понятно, что их там интересуют военные объекты, там, mm -hmm. производство, еще что-то, да. Вот э, здесь опасность прямо целиком идет. Особенно перемещение перед Ну, дети, то есть они говорят, все, все, что оставалось раньше, медицинские учреждения, все, что оставалось, то, о чем предупреждали карты на протяжении какого-то времени, да, то, куда они целили. Они туда, собственно, целить будут, и тут еще просто. Психологически не давить. Надо чітко понимать, що жилые дома все-таки у них остаются в приоритеті. Как бы это кощунственно звучит, но ну, оно так и есть. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Алена Захарченко, і до нас доєднується Олена Гум. Вітаю вас, пані Олена, рада бачити. Вітаю. 3 грудня записуємо дане інтерв'ю. І а, вчора відбулася зустріч а, російського президента з американськими представниками. Знаємо, що тривала вона 5 годин. Офіційно а, немає зараз. Ну є якась певна інформація, але судячи з того, з того, що от зараз нам оприлюднили, а, ні до яких висновків не прийшли. Згоди теж. А, Остаточної немає в питаннях врегулювання і в питаннях завершення війни прийняття плану миру. Що відбулося на цій зустрічі, і як ця зустріч в подальшому вплине на Україну? Ну, я діла вчора розклад на зустріч, але так і вийшло, що вони не прийдуть, ну Кремль не прийме підложення, які там прописані, Тобто, там все упирається в територіальний вопрос, Ну, то есть то, что они их хотелки. В принципе, как, почему они не встретились с Зеленским? Потому что тоже, ну, тут надо согласовать, обговорить все это. Поэтому тут... Тут знаете, мабуть, с какого ракурса хочется подивитися это питание? Чи после этой встречи США не піде на поводу в России и не створить цей план максимально невыгодным для Украины? Хорошо, давайте да, после этой встречи. Улитка по Кушнир да, в, в Москве. В США будет давить. В США будет давить как-то по-другому на Украину. Ну смотрите, здесь там есть какой-то скрытый момент. По большому счету, но, потому что в конце расклада я там спрашивала: есть там скрытые моменты? Но здесь вот э, на картах можно предположить, что Кремль втихаря, то есть он отклонил все, что ему привезли, и втихаря предложил, ну, пытается пытался предложить что-то э, той стороне, но если кардинальным образом, да, перекрутить эту ситуацию ну то есть если пойти им навстречу насколько тут прямо они пошли на это ну как хорошо давайте посмотрим хорошо по итогу сша будут давить после этой встречи на украине Ну, смотрите, они вот опять они продолжают, что по большому счету переговоры прошли тяжело, то есть э, не достигли консенсуса. Чтобы вот прямо давил, давили, ну, мо, они-то могут давить, но понимаете, в чем дело? Здесь все время у меня выпадает жрица по итогу, что есть еще другая страна или же другие силы, которые помогают Украине. И которые здесь, вот здесь, вот какая-то фишка в этом. Вот угу. здесь какой-то ход с их стороны совместно с кем-то, да, в противовес. Ну, чтобы был мир, ну, мир, который, ну, пусть даже мы пойдем на какие-то уступки, потому что все равно карты... Доводится она на хиты, да. Так. Но не такими, э, ну, кровью, потом, да, как нас заставляют отказаться от всего. О, вот десь така фішка і в этом і будемо дивитися. ані все время тут тему прикривали. Ну зараз також з'явилася інформація про те, що власне Путін і не збирався, і не збирається погоджуватись на жоден план миру, тому що дав угу. наказ до кінця зими необхідним забезпечити всіх своїх військових. Тобто, що б зараз не вносилось, які би плани не будувалися, розраховувати на те, що до кінця зими буде якесь регулювання ми не можемо. Не, вот там по раскладу как раз-таки опять почему-то в связи с чем-то, да, что-то невидимое происходит. Ну, что-то там ведется, где-то там крутят это колесо, фортуны, да, чтобы как можно остановить. То есть все равно, несмотря на их амбиции, понимаете, несмотря на их планы, но это они пытаются показать, что они такие сильные, ну да, им надо достигнуть какого-то успеха. Все равно что-то может внезапно произойти. То есть оно как-то пойти в разрез всем планам за счет этого какого-то каких-то договоренностей. И мне тяжело объяснить, но и понять даже тяжело, потому что все время падает жрица на эту тему. Что ж, чекаем с нетерпением, и хочется действительно, чтобы это что-то было с урахуванием потреб Украины все-таки. Ну, да, да. Будемо надалі дивитися це питання. Можливо, ситуація буде більш зрозумілішою а, в подальшому. Зараз також стало відомо про те, що США без попередження зупинили поставки певного озброєння для України. Що це? Це вже початок того шантажу. Що якщо ми не підемо на ці умови, а лишилось взагалі без підтримки? Чи це зовсім не пов'язано з цим питанням. Ну, на США. остановила поставки украинцев. Но она, же не, она не поставляла напрямую. Мы же ей все равно все это покупали через, я так понимаю, Евросоюз. Хорошо, действительно, США остановили поставки оружия для Украины. Для Украины. Ну, понимаете, чтобы я прям так сказала, что они остановили это, я не могу. Либо же они, это, оно поставлено что-то в Европу, и оно будет идти оттуда, может быть так. Потому что тут карта, по большому счету иллюзии выпадает. Здесь, понимаете, здесь какая-то такая комбинация разыгрывается. Как бы снаружи подается одно, а на самом деле происходит другое. Я не могу сказать, что остановили. Ну, может как вариант частично да, но видите, тут выпадают и люди. Ну как хорошо, я по-другому спрошу. Какая-то помощь будет в Украине? Какая-то помощь выпить в Украине. Ну тут не обязательно США, да, мы берем же Европу. Так, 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 в Загальному В какая-то помощь в Украине. Ну, тут достаточно как-то защиты даже выпадает. В принципе, что-то, пусть даже попажу, пусть это не так много, или же это через маленький короткий срок. Я не могу сказать, что остановили. Может, отказали нам то, что там США обещала какие-то ракеты нам дать, да? Угу. Вот это как вариант, да, может быть, но а что-то такое, то, что оно будет идти, да. Потому что здесь не все как бы частично. Оно все равно оно показывает, что в информационном пространстве одно, а за кулисами совсем по-другому как-то все происходит. Главное, чтобы на краще для Украины это бывалось за кулисами. Ну да, чтобы хоть не хуже. Так, безумовно, а давайте зараз подивимося ситуацію для України. Розуміємо, що зараз ця низка перемовин, навпаки, змушує ворога ще більш активними бути в плані наступів, в плані обстрілів. Розпочався новий місяць, тому хочеться розуміти. Давайте можливо по регіонах. Подивимося: захід, центр, схід, південь, північ. Що відбуватиметься? Що очікувати на які регіони найбільш буде націлений ворог. Может быть, стили тоже Ну, давайте в запад. Так, давайте в целом, ну, в целом, так, в время, Потому что у меня был расклад на 10 дней и расклад mm -hmm. на месяц, на декабрь. Там была, ну, там четверка жезлов, она еще фигурирует как карта праздника. А если учесть, что 6 декабря у нас день Николая, mm -hmm. да, и еще день вооруженных сил. Так. Украины. Поэтому, естественно, как день Вооруженных сил Украины, точно они оставить не смогут. И они же обычно либо до показывают, либо, ну, да, до-после mm -hmm. вот так они. Там шла опасность. Так. Планы на ближайшее... В целом, планы на ближайшее время Кремля по Украине. У нас самое ближайшее время. Ну, видите, они, да, они откидывают переговор, тут вопрос переговоров, и они откидывают все. Ну, то есть они хотят так, как они хотят. Вот и все, они уперлись. Поэтому как бы, давление на нас будет тут идти на самое ближайшее время, как скорости. Тут башня, надо быть предельно внимательнее. Ну, это своеобразное давление такое. идет. Видите, все упираются в территории. Вот, вот они хотят территории, вот хоть убейся, хотят территории. Вообще странно, 21 век, да? Ну, давайте мы тоже будем хотеть территории. Это очень-очень жахливо и абсурдно, и жахливее еще видеть реакцию света, который Намагаються домовлятись, перемовлятися, mm -hmm. щось обіцяти за те, що, ну, коротше, ця тема дуже болюча для всіх українців. І я думаю, що тут обурені абсолютно всі у цьому питанні. Uh, uh, ну, давайте Запад зробимо? Да, так, Запад? так. Запад. Наближаючи в Рім, плани, кремля, Западу України, Запад. защита показана, работа защиты. Ну, давайте работа ПВО. Ну, во всяком случае, эта карта говорит, э, вопрос времени, да? И что их интересует Запад Украины, это, понятно, производство, это ну, энергосистемы. Они, видите, Запад Украины наносили удар. Но ну, остались. Ну, они всегда, я как смотрю, когда после удара, даже массированного, они все равно ну, остаются недовольными. Еще все время показывает, что Запад Украины это опасность вот ближе к границам идет, значит, перемещение передвижение. Но ну, мы же видим, что они и ЖД, да, дорога. И то, что может опять перелетать ракеты или дроны на другую сторону, ну, то есть за территорию mm -hmm. Украины. Поэтому кто там живет с той стороны, с той стороны за границей Украины, надо быть предельно внимательными. Это тоже такое психологическое давление своего рода на Запад идет. Центр Украины. Перемещение, передвижение. Вот ну, цели у них остаются все те же опасность диверсии идет дети производство, вода около воды ну, сбор информации вот то что информацию они собирают какую-то да ну понятно что их там интересуют военные объекты там на mm -hmm. производство еще что-то да вот здесь опасность прямо целиком идет особенно перемещение передвижением ну, дети. То есть они говорят, все, все, что оставалось раньше, медицинские учреждения, все, что оставалось, то, о чем предупреждали карты на протяжении какого-то времени, да, то, куда они целили, они туда, собственно, целить будут. И тут еще просто психологически они давить. Надо четко понимать, что жилые дома все-таки у них остаются в приоритете. Как бы это, ну, это кощунственно звучит, но оно так и есть. Север. Север север, там Черниговская область, какая там церковская достается. Север Украины. Ну, тут сразу, видите, опасности идет. Агрессивно настроены. Тут идет. Тоже те же самые предупреждения. Дома, дети, замечания, передвижение, свет. Энергосистемы, Юг Украины. Что значит Юг Что это? Неважно. Бамбам. Опасность идет. То же самое, смотрите, вот та опасность, которая шла, она такая и остается. То есть вода около воды, порты, там, дети, подростки. Наводка здесь идет, сбор информации, перемещение, передвижение. Медицинские учреждения. Ну, к сожалению, свет, ну, к сожалению, в Одессе, вот Одесская область очень сильно ну, а восток, оно понятно, там восток, оно и так будет. А давайте мы а схит подивимося в плане оккупации, что будет просувание ворога. Так. Он же там трубил, опять вчера заявлял, что они Покровск уже взяли. Ну, уже так. я не позорился, да, какой раз они говорят, <клес> перепрошу, что Купинска не взяли. Уже какой раз они говорят? Что ж вы позоритесь? Ну, а ж есть частины россиян, которые абсолютно не проверяют информацию, им достаточно этих слов для того, чтобы уже верить в них. Ну, действуют, потому что, правда, иногда пишут, что вы там говорите, и все равно уже по Ну, часть все равно, там находятся украинские вооруженные силы. Будем говорить по факту уже потом. Так, продвижение россиян. Движение россиян в целом на фронте. Движение россиян на фронте на ближайшее время. Ну да, будут стараться. Вот у них, видите, перед ними цель поставлена что-то где-то прорваться, где-то продвинуться. Им нужен успех. Несмотря на то, что э, вообще ситуация тяжелая, да, у них. Но, по большому счету, там количество, да, их людей много, да, но они бросают. Ну, опять же, тут пятерка пентаклей говорит о том, что не так уж они и укомплектованы, видите, и ради достижения цели десятка мечей, то есть на убой им не жалко. Ну-ка, а будут они иметь успех где-то? Именно успех захватить чего-то на ближайшее время? прямо поставлена целью любой ценой на да, продвижение что-то оккупировать да оккупировать итог в противоположность показаны действия украинских вооруженных сил но смотрите где-то в целом идет разочарование где-то, конечно, они могут. Ну, могут, да, как они вот, к сожалению, да. То, что у них, но не так, как поставлено, что вот прямо махом, как они продвинутся. К сожалению, где-то может быть. И тут же, вот видите, как тут в противовес идут действия украинских вооруженных сил. Где-то мы, да, получается, mm -hmm. что-то освобождаем. И где-то получается, что они где-то так, вот так. Дякую за цю інформацію. А також зараз хотілося запитати про залужного. Опублікував він фотографію зі словами вдома добре. З чого власне всі зробили висновки, що він повернувся до України, чи надовго? Чи це просто візит провідати близьких? Чи все ж таки можливо йому запропонують місце поближче? до президента, можливо, Ні, навіть не. керівника Офісу президента. Ну, я смотрела, я вчера отвечала на этот вопрос, что не просто так, конечно, он приехал, в том числе, в том числе. Цель визита, давайте так, цель визита, настоящая цель визита заложена в Украине. Цель визита в Украине. Ну да, смотрите, рассматривается его возвращение. Сюда рассматривается. Но это не значит, что на ту же должность или посаду, но с перспективами, с какими-то, да, возвращениями. Ну, они тут тоже с ним... Тут несколько вариантов, я бы сказала, несколько, может быть, ему предложенное. Тут уже как-то, смотрите, оно, давайте так, но ну, не просто так он находится послом Великобритании. Мы знаем, какую роль Великобритания играет в поддержке Украины, скажем, скрытой. И здесь тоже, здесь как бы несколько, какие-то планы по поводу заложенного определенно есть. И не только. рассматривается ну, рассматриваются несколько ключевых фигур. В том числе, я так понимаю, заложные. Тут очень много... Я, я смотрела на него. Вот, допустим, если мы смотрим в качестве президента, то mm -hmm. у него, конечно, он понимает, что это такое. Ну, реально он понимает. Тут еще насколько он согласится на это. То, то есть у него еще так по так. этому поводу раздумья. Ну, во всяком случае, как, э, давайте так, с вариантом каких-то ключевых посад еще таких, ну, мы не берем самую высокую, да, э, здесь может рассматриваться. Ну, то есть не, не просто так. А с другой стороны, вот э, э, определенная комбинация карт тоже выпадала у меня, когда поддержка, да, поддержка стран для Украины. То есть... Возможно, что-то в тому числі обсудить. Ну, от як це все ну, вивести, скажімо так, в нужное русло, mm -hmm. в хорошому смысле слова. Будем смотреть. ну, да, возвращение его идет. Так, будемо дійсно проглядати це питання в подальшому, ще в залежності від вибору, який mm -hmm. зараз стоїть. Перед багатьма людьми насправді я дуже дякую вам, пані Олена, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці важливі попередження. Зараз хочу нагадати вам, любі наші глядачі, у вас є можливість задавати свої питання. Можете це зробити просто під цим відео в коментарях. Пишете своє питання і почуєте відповідь на нього у наступному нашому інтерв'ю. Будем благодарны вашим подпискам. Подписывайтесь на наш YouTube-канал Поговорим о Плюс, подписывайтесь на YouTube-каналы нашей прекрасной гости Олены Бюнк. Посылание теж найдете в описании под этим видео. И бережите себя мирно. Да, да я еще прошу, да, не верить информации. Сейчас так. столько много фейковой информации. Ну, то, что там Кремль говорит, это одно, да, там что там линия фронта, я делаю, расклад рухнет. То есть психологически, морально нас додавить, вот просто нас додавить, Плюс то, что там обстрелы, то, что со светом, да, проблемы там с интернетом, прочее. Вот в таком плане. То есть вести свою хитрую игру. И, к сожалению, у нас есть те, которые изнутри выкидывают такую же информацию и подыгрывают, по сути, врагу. Ну и некоторые западные издания. Сначала проверяем информацию, не впадаем в панику. Потому что но ну, опять же, я не знаю, наверное, в информационном В угу. момент Декабрь бути дуже сложний. От, взагалі, просто ну давить інформацію нас морально убивать. Це дуже важливо, а ми знаємо, що Росія вже дуже дуже багато років використовує саме такі методи. інформаційна війна, і досить вдало, на провеликий жаль. Їм вдається це робити. Тому давайте все ж будемо обачні перед тим, як кричати зрада. Перевіряти все да. по 10 разів, не публікувати все, не поширювати а, перед тим, як ви багато разів не перевірити цю інформацію з офіційної. Ну, що треба розуміти, що враг да, ну, у нього теж є якісь сторони. Не можна їх Багет... недооцінювати ні в якому разі. Да. То, що вони вміли сумели так зомбірувати своє населення, да, просто і намагаються насадити те ж саме. путем изменить наше сознание на противоположное. И вот по картам все время, я уже говорила не раз, то, что как мы сплотились в начале войны, и поним, ну, понимание уже какой год полномасштабного вторжения идет, люди устали, и тяжело морально, вот они пытаются нас расколоть очень умело. И, к сожалению, ты вот видишь, как люди реагируют на ситуацию, да, которая вот какая-то глобальная ситуация, которая происходит внутри страны. И действительно идет раскол. Одни за, другие категорически против. Да, всем нам хочется мудрости побажать в всех пытаниях И бережите себя, любые наши глядачи, бережите себя. Мирного тихого дня всем. И до новых встреч. До побачення.